Всем привет, ребята. Я котик мяу, потому что не допускает мой скин. У меня полностью скин белого, а теперь квадратик. Roblox, ну за что это? То есть скин есть? Почему где-то это правда косой? Я тут пока бревничка робил. Так, раскачал костер я. Сразу же попадаются стулья. Почему я их называю стулья? Потому что это стулья. Волк, я готов с тобой сражаться. Копье. О-о. Озвучиваю все это я практически. Потому что, чтобы не удивлялись, откуда у меня эта сольница, масольница. Откуда она у меня? В самом начале игры у меня был... Не, я его только сегодня купил. Класс. Вот какой-то. Там есть вот такая вот сольница. Ей надо солить. Можно ли посолить сам себя? Я не знаю. Найс, фонарик. А когда не было оленя, не было смысла фонарик брать, только если у тебя был... А, не был смысл. Две вот таких вот окорочки. Вход, я тебя первым поставлю. В проходе будут стоять вот такие вот листья и закрытый забор. Теперь... А почему тут все с тыковками? То осень. Мама. Этот. Куда я хотел пойти? Зайчика посолить. Он испугался. Кому нужна вот эта вот кнопка? Не знаю, но мне точно. Вольтик, ты провалился сквозь землю. Там волк. Как его бы замочить, не получив хп-1? Получив резко, блин, не успел. 3 удара. И забираем. Открываем. Получаем. Забираем. Вот это вот забираем. Sweet potato. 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 Potato.
прокачиваем. Это нам пригодится. Блин, надо было... Кто здесь сидит? У того окорочок возле стола. Привет, Полька. Но мне надо зайчик. Зайчик. На полакай. Уга-га-га-га-га-га-га. Уга-га-га. Отсюда. Я полочку кую. Это мы скипаем, это неинтересно. Так вот все это дело открываем. Не в том положении, конечно, но покупаем. И по бюджету нам ничего не хватает. Прыгаем. Так. Гениально, с мешком оно больше приносит. Третий день наступил. Говорят, что волки любят полуголову. А, да, это правда. Найс, канистра с бензином. Мне кажется, все волки обожают в мире только меня. За них я помер в дубль 2. Всем sweet potato. Potato, прощай. Теперь мы не можем лайфхак с револьвером.
Тра-та-та-та-та-та-та. Пулемет та-та-та. Лава здесь просто много. Волк, ты ж любишь кунаи в голову. Голоден. Надо быстрее открывать этот сундучеля, пиручеля. Я скоро сам начну голодать с этим костром. Конечно, нема проблем. Но я голоден, и ночь настала. То свет пота и туда бежит. Олень меня напугал. Fire Event. Я знаю, какой прикол с медведями. Тоже. Я пойду к альфа-волкам, попрошу их шкуру альфа-волка и уйду. Золота еще много хорошеньких сундучков и плохих. Но за этот ролик я точно получу один красный сундук. Так, лутал по дороге сразу 2 сундучка. А тут окорочки, Марсель и знак питания. Типа Марсель, что? Что Марсель? Марсель? Что Марсель? По пути я увидела еще 2 сундучка. Я убью сначала самого главного. Ух. Чуть сам не умер.
Смотрите, зачем называют этого арбалетчика с пистолетом? У него падает пуля от винтовки, от револьвера. И с обычным такая же фигня. Это в этой игре не так. То с кого-то падают пули, они что дают ему, эти пули. Я не планировала, конечно, до 5-го раскачивать. Наверное, не получится. Пи-пи-папу. Бум. Культисты, правда, любят кунаи. Так стань ты, ей. Наверное, я умру. Наконец-то он отстал. Буду sweet potato. Нифига себе, я голод продлил до только sweet potato. Это только 2 кубика. Я подумал, у меня кто-то умер. Это все будет поэтому, что пустым. Так, у меня есть револьвер.
Вот замок, который я лутал. Не верите? Не верите? Ну и не верьте. Главное убежать. Дозвони, я пистолет потеряла. Вы знаете, что козел может прийти в первый день? Так, едем к Терезе. Пусть придут сегодня ночью. Да я не делаю это задание. Почти раскачал. Я не уверен, что раскачаю, но попытаться надо все равно. Найс. Теперь там медведи. Я говорю, что больше не буду есть сырое мясо, тогда у меня голод. Ну, типа не голод, а... Вот это все враги ушли. Ох, какой сундук шикарный. Мне выпала птичка. Такой сундук шикарный.
винтовка. Все, главное не просрать тебе. Главное не проиграть. Почему я так говорил просрать? Потому что я могу реально просрать. Из-за голода, если не найду вот это, либо из-за волка. Выбираю смерть. Нашел винтовку, аптечку, все такое, удочку. Кто меня намусорил вообще? Так, я пока пойду. Стоп, я до сих пор карту даже не скрафтил. Ну да. Странно, но да ладно. Да ладно, сейчас скрафчу, она же стоит всего лишь 3 дерева. Это просто срубить одно дерево. Три вот таких вот бочонка, то есть. Либо мне не хватает, я как идиот и шел за деревом. Я давно что-то не солил еду. Пора бы ее посолить. Все посолила. Хочу попытаться убить медведя. Это будет легко, потому что у меня есть винтовка. И не только потому, что я убивал, заскамил мамонта. Ну, поняли, кого я убивал. Мамонта! Не снимал, конечно, это, потому что я в звонке играл. Но это все не важно. Важно, что у меня тут выпал фонарик. Алмаз и гигантские мещеки. Дождь. Если бы такое существовало, лучше бы голодно бандаж, потому что я скорее сдохну от голода. Это не важно, ведь потерь.
Я думал, все, я умру, но оказывается нет. Сегодня на меня будет совершено и дождь начался. Я-то думаю, почему он мимо домика с рыбака? А вот оказывается где он. Эх, хорошая вышла катка. На всем